уму и красоте простой, я предпочту пустышку с тонной пудры. А вместо шарма и легкости земной дотронусь до фальшивки златокудрой. Я злюсь на себя безмерно за то, что я такой простой глупец. Ведь можно было ошибиться безразмерно, но выбирать я совсем не удалец. Так как же выбрать среди сотен красивых девиц, среди тысяч заплаканных ресниц среди миллиона, одинаковых лиц среди миллиарда бездушных страниц? Но все мы ведь любим глазами, да? Живем не сбывшимися мечтами, заливаемся от боли горькими слезами и, веря в лучшее, продолжаем идти кругами.